Добрый вечер. Сегодня 26 июля, 19.00, в эфире выпуск Громадского Донеччины. Начинаем выпуск с информации о том, что сейчас силы АТО ведут бой у Стаханова, Алчевская и Первомайская. Это в Луганской области. Об этом сообщил командир батальона «Донбасс» Семен Семенченко на своей странице в социальной сети Facebook. По его информации, в этом районе сосредоточились более тысячи террористов. Вот что он пишет: отходить им уже некуда. У них установки ГРАД по Зенитки, бронетехника. Целый день идет бой, в котором участвуют Вооруженные силы Украины, Нацгвардия и батальон Донбасс. О ситуации в зоне антитеррористической операции в ночь с 25 на 26 июля рассказал пресс-секретарь АТО Алексей Дмитришковский. Оперативна ситуація на сході України з 25 на 26 липня наступна. Терористи продовжують обстріл позицій збройних сил, зокрема, 21.40, обстріл із стрілецької зброї населеного пункту Біла, час 45, в другій годині ночі та в 3-52. з БМ 21 град аеродрому Луганськ з напрямку населеного пункту Новоаанівка. Терористи спільно з представниками російських засобів масової інформації продовжують провокації спрямовані на дискредитацію військовослужбовців збройних сил України. Так, із сторони Російської Федерації були здійснені такі обстріли позиції Збройних сил України. 22.30 артилерійський обстріл неподалік населеного пункту Червонопартизанськ. 23.50 та 3.25 обстріл з бм 21 град неподалік населеного пункту Дубровка. В 3.50 артилерійський обстріл неподалік населеного пункту Червонопартизанськ. В час 50 та в 2.30 мінометний обстріл поста Північно Східніше Новоазовська. Терористи продовжують здійснення передислокації та підсилення своїх угрупувань. Через контрольовані бойовиками ділянки кордону зі. Сторони Російської Федерації продовжується постачання озброєння та військової техніки, а також живої сили бойовиків. Бойовики продовжують терор місцевого населення з метою не допустити акцій супротиву з боку громадян. Основним місцем дислокації терорист, терористичних групувань залишаються великі міста. Зокрема, у Донецьку ситуація залишається напруженою. Посилюються протиріччя між підрозділами ДНР, а саме батальйону Руська Православної Армії з батальйоном Восток. Бойовиків батальйону. Руська православна армія звинувачують у мародерстві, а також ухилені від безпосередньої участі у бойових діях. Відмічається зниження активності незаконних збройних формувань. Разом з тим активізувалася діяльність розвідувально-диверсійних груп бойовиків, які пройшли відповідну підготовку щодо проведення терористичних актів. Донецький горсовет сообщает, що бої вже начались непосредственно в черте города. а именно дословно, что во второй половине дня обстановка в городе обострилась и боевые действия с периметра аэропорта передвинулись ближе к Киевскому проспекту. Продолжают страдать мирные жители в результате боев. Так, в результате попадания снаряда повреждены кровля и разрушены перекрытия в одной из квартир дома номер 22 по улице Буслаева. Между домами номер 69 и 71 по Киевскому проспекту снаряд залетировал во двор и попал в легковой автомобиль. Тот загорелся. Тем не менее, пока человеческих жертв нет. Также сообщается, что по улице Маркова снарядом поврежден номер 67, дом номер 67. Осколками перебита труба, подающая газ. И жители просят не не покидать место жительства и не пытаться проникнуть в те районы, где ведутся боевые действия. И чтобы было понятно, Киевский проспект это уже э, на несколько километров вглубь Донецка от аэропорта. То есть э, сегодня местные жители также сообщали, что уже видели какие-то отряды украинской армии в Киевском районе уже в глубине города. Однако пока официального подтверждения не было, что там присутствует армия. В Луганске ситуация гораздо хуже, чем в Донецке. За прошедшие сутки большое количество жертв среди мирного населения. Так погибло 9 мирных жителей, огнестрельные ранения и травмы получили, получил 41 житель. И всего за ночь было осуществлено 134 выезда скорой помощи. Это за прошедшие сутки информация по Луганску. Сегодня инф... был освобожден террористами фотокорреспондент Донецкий Антон Скиба. Об этом сообщил редактор издания «Новости Донбасса» Алексей Мацука, который поговорил со Скибой. Фотограф рассказал, что он, у него, ему не нанесли никаких физических повреждений, однако у него была порезана одежда, и перед тем, как его освободить, он был вынужден дать интервью российскому пропагандистскому телеканалу Life News. И Скиба заявил, что его заставляли, ну, со словом Скиба заявил, что его заставляли делать неправдивые заявления и все это фиксировали на видеокамеру. Он был похищен 22 июля членами незаконных вооруженных формирований. В протест в связи с похищением Скибы высказывала организация ОБСЕ. В момент похищения он оказывал помощь съемочной группе телеканала CNN. На своей странице в социальной сети Facebook Скиба заявил, что он в ближайшее время даст комментарии по поводу своего похищения и освобождения. Видео появилось на ютубе о том, как 24 июля батальон «Шахтерск» совместно с вооруженными силами Украины наступал на пригород Донецка Пески. Можно его просмотреть. Сегодня силы украинских Армії Збройних сил України, батальйони Хатари, Дніпро звільняють колиці Донецька, а саме село Піски після артобстрілу. Ми зараз заходимо в село, де будемо кріплюватися вже безпосередньо за 5-10 до Донецька. Після чого буде успішний наступ на Донецьк і звільнення цього Донбасу від російської окупації села України. области и Луганской области в результате вооруженного противостояния вновь грозит очередная техногенная катастрофа. Если до сих пор раньше был разбомблен водоканал, подающий воду в Донбасс, Северский Донец, Донбасс, и до сих пор не восстановлен, в результате чего запасов воды в Донецке и Макеевке осталось на несколько дней, то сегодня появилась информация, что были повреждены две высоковольтные линии на 220 киловатт, Михайловка-Победа, а также три линии на 110 киловатт Луганская, Кондрашевская, Кировая. Об этом сообщило, было, появилось сообщение об этом на странице «Мирный Донбасс» в Фейсбуке. Там же написана следующая информация. Это, эти линии принадлежат национальной эректической компании «Укрэнерго». С высокой вероятностью авария случилась в связи с боевыми действиями. Где именно произошло повреждение, неизвестно. Масштаб последствий очень серьезный. Без электроэнергии могут оказаться большое количество предприятий в двух областях – Луганской и Донецкой. Некоторые из этих предприятий уже обесточены. Я думаю, не стоит говорить о том, чем это грозит Донецкой области, учитывая, что там много предприятий коксохимического производства, и это грозит рядом техногенных катастроф и аварий, после которых, возможно, восстановить промышленность региона уже не удастся. Сегодня ночью боевики атаковали позиции украинских десантников «Близдяков». Об этом со ссылкой на собственные источники сообщает «Украинформ». Примечательно, что прелюдией к нападению стал артобстрел со стороны России. И, и, и военнослужащие говорят, что сразу после этого началась атака боевиков. Огонь, военнослужащие предполагают, что огонь велся из установки «Акация». В ответ украинские военные, естественно, не стреляли, потому что это грозит уже более сильному, сильной конфронтации, уже прямому вторжению Российской Федерации на территорию Украины. А Информация об обстрелах украинской территории подтверждает на своей странице Facebook и народный депутат Украины Олег Ляшко. Он опубликовал ряд фотографий, на которых видно последствия стрельбы установками град в районе по району, району контрольно-пропускного пункта Должанский в Луганской области. По словам Ляшко, эти фотографии ему предоставил один из бойцов 72-й бригады. Вот так, такие вот последствия: то есть полностью сожженная техника и поврежденные строения. Продолжают каждый день поступать информация о новых задержанных террористах. Так батальон Азова читался об задержании нескольких террористов кавказской национальности, представителей кавказских народов, которые находились в Бердянске. По информации бойцов Азова пытались там скрыться от боевых действий. По словам представителей Азова, эти боевики даже с трудом говорят по-русски, не говоря уже об украинском языке. Фамилия, имя, отчество? Ромаев Шамиль. Отчество? Шамиль э, Гузбанович. Откуда ты приехал сюда? С Луганска. Адрес? Советская, 88. Число месяц, год рождения? 12 июня, 89. -й. Все. Фамилия, имя, отчество? Шута Александрович Сейпашвили. Громче говори. Шута Александрович Сейпашвили. Откуда ты приехал? С Луганска. Число месяц, год рождения? 84 год. 20 -го Где в Луганске проживаешь? Батутина, 36. Квартира? Квартира 8. Фамилия, имя, отчество твое? Харьваш Мельдавид. Откуда ты приехал сюда? Луганск. Откуда? Луганск. В, В Луганске где проживаешь? Адрес? Улица какая? Дом? Квартира? Дом какой? Дом точно не знаю. Снимают бак. Ну как ты, не знаешь, в каком доме ты снимаешь квартиру? я да, да. Что что? Я да. друзья. Да, да, да. Не понял? Я дам квартиру. Ты да. по-русски плохо, да, говоришь? Да. Все, покуйте. Отсчиталось задержании террористов и службы безопасности Украины. 25 июля ее сотрудники в Краматорске задержали некого гражданина по прозвищу Тунгус, 81-го года рождения, который был разведчиком террористической организации ДНР. При нем обнаружили соответствующее удостоверение. Тунгус отправлял информацию своим руководителям о том, о передвижении украинской техники и координировал функционирование блокпоста террориста в районе завода «Энергомаш Спецсталь». Бойцы АЗОВ также вчера еще задерживали террористов. Так был задержан человек с псевдонимом «Прапор». Бойцы Азова считают, что он был оружейником в террористической организации Донецкая Народная Республика в Мариуполе. Такое странное прозвище «Прапор», то ли от слова «флаг», то ли от слова «прапорщик». В общем, довольно-таки интересно. Бойцы говорят, что они продолжают отслеживать и задерживать террористов. Когда ты попал в ДНР? После 9 мая. Кто тебя туда пригласил? На городскоу были. В смысле были? С кем? Ну, по... А, просто днем приехали туда на гор полком Кто мы. Там еще один э -э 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 -э, знакомый был, я его не, сейчас не вижу. Как знакомого зовут? Фамилия его? Сергей. Фамилия Сергей? Не знаю его. А что вы туда приехали? Вечером приехали посмотреть. Посмотреть на что? На горе полком. И все? Да. Ну и там остались? Сегодня сотрудники государственной службы по чрезвычайным ситуациям восстановили герб Украины на здании Славянского городского совета, который был 12 апреля снят и уничтожен российскими диверсантами. Они установили на крыше здания, вот видно, можно его увидеть, это герб такое пано. Вот подобие, подобие такого пано было снято не так давно со здания Донецкого городского совета. У Национальной гвардии теперь будут и танки. Об этом на своей странице в Facebook сообщил министр внутренних дел Украины Арсен Аваков. Это будет модернизированный танк Т-64. Он изготовлен в Харькове и специально оборудован для ведения боев в городских условиях. То есть, вероятно, он более укреплен. Сегодня пятый канал опубликовал информацию, согласно которой репортеры Associated Press стали свидетелями того как возле снежного за несколько часов до того как был сбит самолет малазийских авиалиний была передвигалась установка бук ее сопровождали представители террористической организации днр которые говорили с ярко выраженным российским акцентом когда журналисты пытались зафиксировать эту установку на фото и видео им помешали это сделать и проверили оборудование чтобы точно убедиться в том что они ничего не не зафиксировали. Напомним, что в этом районе 17 июля был сбит гражданский самолет, в результате чего погибло почти 300 человек. Обстановка на Донбассе нестабильная. В связи с этим уже закрылся железнодорожный вокзал Луганска. Странно, что он вообще работал до этого времени, учитывая, что в городе идут интенсивные боевые действия. Движение пассажирских поездов перенаправлено ну, ограничена станция «Ясиноватая». Все пассажирские поезда в направлении Донецка-Мариуполя будут следовать через станции Синельникова, Лозовая, Славянск и Ясиноватая. Из, Мариуполя, из Донецка Мариуполя, соответственно, через Ясиноватую, Константиновку, Славянск и Лозовую. Горловка осталась без воды, то есть совсем осталась без воды. До этого и там и так не, не было не очень хорошо с водообеспечением в результате того, что был поврежден канал Северский донец донбасса а сегодня уже появилась информация, что вследствие минометных и артиллерийских обстрелов в Горловке оказался обесточен водопроводный узел, не работает насосная станция, из-за чего без воды остался жил массив Солнечный, Никитовский район и исправительная колония 54. Об этом сообщил спикер информационно-аналитического центра СНБО Андрей Лысенко. Он еще рассказал, что вследствие обстрелов террористов в Донецке были повреждены 11 частных домов и несколько школ. Террористы уже занимаются грабежами не только каких-то финансовых учреждений или промышленных предприятий, но уже даже начинают воровать скот у жителей Донецкой области. Сегодня Татьяна пагука и пресс-секретарь областного управления МВД рассказала, что вооруженные автоматическим оружием террористы украли ворвались на территорию фермы сельхозпредприятия «Провалля» и, угрожая охраннику убийством, угнали отару овец, 480 голов, которую погнали в сторону Российской Федерации. Вот так, такие истории сейчас какие-то сюрреалистические происходят на территории Донбасса. Пока это все новости. Следите за громадским Донеччины каждый день в 19.00. Также смотрите передачи из цикла «Донецкий диалог», «Донецкая правда». Оставайтесь громадским, подписывайтесь в социальных сетях на странице, ставьте лайки, распространяйтесь. Смотрите громадское.